братья и сестры, мир всем. Хочу стихо прочитать, поделиться стихом, а перед этим хочу больше рассказать. Две секунды, можно? На том посту мы молились, когда постились, и я Богу задала вопрос, но не вопрос, а попросила, чтобы Он мне показал высокое, и глубокая. Глубокое, Господи, пожалуйста, я прошу тебя, покажи мне то глубокое, то высокое. Знаете, мы как Бога что-то просим, хотим каких-то таких вершин, таких откровений, сверхъестественных. А Бог говорит, я тут, я рядом, вот я. И я понимаю, что я молюсь так и сразу же получаю ответ от Бога, что сердце твое глубокое. В котором надо еще просто, знаете, вникать в себя и учения. учение. То есть соответствует твое сердце с этим учением, которое, которому ты учишься у Иисуса Христа. И я, ну так, мне Бог так показал, там, какие моменты есть в нашем сердце, не в нашем, в моем сердце. И, знаете, я так э, выглядела, быстро хотела сказать, какие, ну, в сердце у нас есть вот эти все, э, ну, уронила, вспомнила, что бывает Бог, Бог, нас Он знает лучше, чем мы сами себя, то есть мы проявляем себя в той ситуации, как Петр сказал Иисусу, не отрекусь я никогда от тебя, пойду куда ты, туда и я, но он же так и думал, что так у него и произойдет, я же не думал, что он говорил это с лицемерием, он говорил это искренне, он хотел, чтобы от Христа. И так и произошло. Бог просто показал, что что мы люди, мы можем ошибаться. Но надо каяться, он раскаялся. Два момента: Иуда предал, и Петр предал. Получается, одного мы знаем участь, и другого знаем участь. Перед этим он говорит, что Петру отойди от меня, Сатана. Он же, если самому Сатане говорил да, а там пару стихов ниже он говорит на всем камне построю церковь э, мою и врата Ада ее не одолеют». Но такие и одному человеку он говорит буквально там я не знаю какое это время прошло, ну час. Это говорит тоже о том, что мы можем попадать под влияние и действия Сатаны, и поэтому ну, такие вот у меня были мысли, и вот за глубокое, мне Бога, тут твое сердце глубокое, исследуй себя, смотри за собой, не смотри на кого-то, что очень часто у меня бывает, что выискивать, как начинаешь уже, вроде бы где не надо искать, ему ну, вообще надо оставить это. И вот вот потом, и вот мы постились, и мне Бог просто сказал за глубокое, а за высокая была тишина. И я, вы знаете, как-то потом потом опять постилась и... И мне ответ какой-то пришел. Я ну, села, стих написала, и пришел ответ. И мне Бог сразу показал то высокое. И я как-то думаю, мы хотим, да, высокое, там, сверхъестественное откровение, как у апостола там, Павла, такие вот, ну, такие вот. А Бог говорит, что высокое — это вот тот наркоман, который сидит, который ничтожный для мира этого, высокая в нем-то душа. Не гордой, не с гордостью, которая в холмах, как пастор меня поправил, было, что э, ну, гордость да понизится холм. А высокая, самая драгоценная в этой, э, на этой земле Бог э, создал человека и вложил дух свой, душу, душа у него. И мы мимо проходим, бывает, и смотрим на того наркомана, на того алкоголика. И для нас это и для мира это потерянные люди. А для нас это должны быть те люди, драгоценно, чтобы мы с этого ничтожного, которым ничтожный мир, драгоценно вытаскивали. Есть люди, не справляются с чем-то, но не повезли, но вот так вот, ну, и это сплошь и рядом, сами мы, бывает, не справляемся, надо поддерживать и так далее. И, знаете, я как-то еще, еще скажу мысль одну, думала, вот чем, секунду, вот думаю, вот апостол Павел, да, был такой, он ходил, он, Библия написана, там сколько-то, он третье Евангелие написал. И вот чем мы отличаемся, вообще можем отличаться от апостола Павла? И мысль мне, знаете, такая пришла, что ничем. Мы можем быть такими, как он. Потому что Иисус, когда уходил, он сказал, дела, которые я делаю, вы будете делать. И, ну, в принципе, мы же это можем. Ну, Павел полностью себя посвятил просто Богу. Он посвятил полностью Иисусу Христу. А за себя вот я скажу, что мы ж можем это делать. Можем посвящать. Но, ну, значит, до конца не посвящена. Но ну, ищу где-то своего, может. Где-то э, на чем-то там притыкаюсь, на тех камушках, которые, в принципе, ну... На это можно закрыть глаза. И вот поэтому я хотелось бы, чтобы мы все были такими огненными, горячими, шли за Богом и спасали те души, которые действительно в нас нуждаются. Ну спасает Господь, но мы были как проводником. Где-то прочитала, знаете, мне понравилось это так сравнение, что когда операцию делает врач скальпелем, пациент благодарит не скальпель. Не скальпель, а врача, чтобы мы скальпелем были в руках Бога. Чтобы мы были скальпелем в руках Бога. Пусть каждого Бог стоит и хочу. А и еще момент такой, мы, я хотела, ну, не хотела, пошла в пост и попросила брата. Говорю, слушайте, я люблю писать стихи, но что-то их не пишу. Их нет. Я говорю, давайте помолимся. Если Бог хочет, чтобы прославлялся в этих стихах. то зачем мне такие стихи, то есть они будут без помазания, как говорится. Сейчас я э, прочитаю. Коротенький, одну минутку. Бог, открой на те вещи глаза, на которые я не вижу. Открой на того, у кого слеза, на того, которого я не слышу. На беду чужую открой, сердце мое небольшое, Глаза на проступок закрой, у кого вся душа и тело больное. Отвори мне врата, где мудрость, мудрость твоя, не мирская, Для того, чтобы могла понять, где таится беда людская, Чтоб могла я прийти туда, где нужны твои добрые руки, Там, где сердце разбила беда, где терзают душевные муки. Ты используй, Господь, меня на мощь и, силу, и силу полную, Чтобы я прославляла тебя, а не свою плоть греховную. Аминь. Будь Господь каждого благословит, чтобы мы были такими огненными огоньками. Аминь.